ивангородцы, гости нашего города. От имени руководства Ивангорода поздравляю вас с праздником Широкой Масленицы. Наконец-то весна пришла в наш город. И, конечно, безусловно, мы соскучились уже по таким большим знаменательным событиям за этот год. Я рад, что культура и спорт вернулась в наш город. Вернулись наши мероприятия, мы снова можем с вами собираться и поздравлять друг друга. Маплинов сегодня точно хватит на всех. Ура! Уже два. Номер один, сказка моя. Где же мой джин? Загадал бы тебя. Никому тебя не отдам, не обижу и не предам. Когда ты рядом, такая моя родная. Никому тебя не отдам, все, что было, все пополам. Когда ты рядом, такая моя родная. Без твоих карих глаз мне так трудно сейчас. Холод, холод на мне.